Здравствуйте, уважаемые слушатели! Меня зовут Парфенова Ольга Юрьевна, врач-терапевт медицинского центра Верба Майер. Сегодня хотелось бы рассказать и осветить тему довольно значимую храп и апноэ. Для начала стоит уточнить, что такое храп. Храп– это хриплый звук, возникающий в носоглотке во время сна из-за вибрации мягкого неба и небного язычка. Поток воздуха при дыхании приводит к тому, что мягкие ткани гортани и глотки вибрируют, мягкое небо колеблется и совершает удары о спинку языка и стенки верхних дыхательных путей. У каждого пятого храпящего храп сопровождается частыми остановками дыхания во сне. Это состояние называется синдромом обструктивного апноэ сна. Это серьезное заболевание, которое существенно ухудшает самочувствие пациента и снижает качество жизни, увеличивая риск развития сердечно-сосудистых заболеваний, неврологических, метаболических и легочных осложнений. Когда человек засыпает, структура его мозга, которая отвечает за тонус мышц, то же, что приводит к общей релаксации мускулатуры. Просвет дыхательных путей сужается. И не просто сужается, временами он уменьшается до такой степени, что происходит полное спадание, слипание стенок глотки. Спящий пытается сделать выдох, но у него ничего не получается. Наступает пауза в дыхании, во время которой человек безуспешно совершает попытки вдоха. Фактически развивается приступ удушья, связанный с полным спадением дыхательных путей на уровне глотки. Сатурация, то есть содержание кислорода в крови, стремительно падает. Все органы испытывают сильное кислородное голодание, гипоксию. В попытке сэкономить запасы кислорода и снизить его расход, сердце рефлекторно начинает сокращаться реже. Сильнее всего голодает головной мозг, орган наиболее чувствительный к гипоксии. Кроме того, до него доходят все более и более интенсивные тревожные сигналы от других органов и тканей. Тоже испытывает дефицит кислорода. В итоге мозг пробуждается от собственного дискомфорта и потока, идущей к нему негативной информации. Он экстренно пытается привести к норме нарушенные процессы. Происходит выброс адреналина и норадреналина надпочечниками. Резко возрастает частота сердечных сокращений и артериальное давление. Мозг вновь берет контроль над мускулатурой, и тонус мышц дыхательных путей возвращается к норме. Просвет глотки раскрывается, дыхание восстанавливается. Человек громко всхрапывает и начинает интенсивно дышать. Далее в мозг перестают поступать тревожные сигналы, и цикл повторяется вновь. Причинами храпа является лишний вес, так как накопление жировых отложений вокруг глотки сдавливает ее и уменьшает ее просвет. Утолщение самих мягких структур глотки, которые также пропитываются жиром. Пожилой возраст является причиной храпа, так как уменьшается упругость слизистых оболочек и появляется их атрофия. Вредные привычки, такие как употребление алкоголя, являются причиной храпа в том числе, так как происходит расслабление мышц, уменьшается чувствительность мозга к недостатку кислорода. Существует ряд анатомических особенностей, например, длинный небный язычок и низкое мягкое небо, или, например, маленькая смещенная назад нижняя челюсть. Все это также будет причиной храпа. Острые ситуации, такие как острые респираторные вирусные инфекции, аллергический ринит за счет отека слизистых гортани и глотки вызывают храп. Симптомы обструктивного апноэ сна. Например, является мучительная сонливость на протяжении дня. Вот жалоба, приносящая больным максимальный дискомфорт. Притом ее выраженность мало зависит от того, сколько часов сна было у человека. Эта жалоба является самой опасной, так как она приносит дискомфорт не только человеку, но и может навредить окружающим. При управлении автомобилем может возникнуть внезапная сонливость и потеря сознания. В связи с этим человек несет угрозу окружающим. Следующим симптомом обструктивного апноэ сна может быть повышение артериального давления ночью и утром.
Головные боли ночью и утром, ночная потливость, особенно преимущественно головы, шеи, частое обильное ночное мочеиспускание, ночной кашель, одышка, удушье, ночная отрыжка и изжога. Как заподозрить обструктивное апноэ сна? Во-первых, естественно, это жалобы. Жалобы зачастую предъявляют окружающие люди на регулярный храп. Сам же больной может предъявлять жалобы на частое ночное мочеиспускание, утреннюю головную боль и дневную сонливость. При осмотре есть типичные изменения, которые позволяют заподозрить апноэ сна, такие как ожирение, увеличение окружности шеи, увеличение небных миндалин, анатомические особенности. Также есть ряд имеющихся проблем со здоровьем, которые диагностирует врач на приеме. Существует ряд методов диагностики данного состояния, например, полисомнография. Этот метод длительной регистрации различных физиологических параметров во время ночного сна. Это самый достоверный способ постановки диагноза синдрома обструктивного апноэ. Существует также компьютерная сомнография. Это более комфортный метод проведения диагностики, так как не сопровождается большим количеством электродов на теле. Это новый метод диагностики синдрома обструктивного апноэ сна, но зарекомендовавший себя с лучшей стороны. Существует ряд других мониторингов, но уже когда мы видим наиболее серьезные показания к этому. Лечения специфического данного состояния как такового нет. Однако модификация образа жизни, например, отказ от алкоголя, отказ от курения, снижение массы тела, все это благотворно скажется на уменьшении храпа. СИПАП-терапия – это метод создания постоянного положительного давления в дыхательных путях, который применяется для лечения умеренных и тяжелых степеней синдрома обструктивного апноэ сна. Сущность метода проста. Прибор предотвращает падение дыхательных путей во время сна, приводящим к эпизодам удушья. Спящий начинает дышать свободно, без храпа и остановок дыхания. Вместе с ними уходят в небытие симптомы и риски болезни. Хотелось бы более подробно остановиться на модификации образа жизни, особенно снижение веса, так как хронический недосып не позволит снизить лишний вес комфортно. Лишний вес – самая частая причина храпа и обструктивного апноэ. Набор массы тела провоцирует и усиливает апноэ, потому что жировые отложения скапливаются в ткани вокруг глотки и сдавливают ее, уменьшая ее просвет. Но это только полбеды, ведь в свою очередь апноэ сна способствует ожирению. Нарушение структуры сна при синдроме апноэ приводит к уменьшению его глубоких стадий – дельта-сна. Именно во время них в организме должен синтезироваться соматотропный гормон, гормон роста, который у взрослых отвечает за мобилизацию жира из депо и его превращение в энергию и в мышечную массу. Фактически это внутренний анаболик, ответственный за нашу хорошую физическую форму и стройность. При тяжелых степенях апноэ продукция соматотропного гормона резко снижается. Это, в свою очередь, приводит к тому, что организм человека не может использовать свои жировые запасы, он может только копить их. При среднем и тяжелом апноэ необходимо предпринимать усилия по снижению веса, но делать это обязательно нужно на фоне СИПАП-терапии. Как сделать первый шаг к избавлению от храпа и обструктивного апноэ сна? Просто обратитесь к врачу. Сомнолог избавит вас от долгих раздумий, неудачных попыток лечения и потери времени. Он быстро даст вам ответы на ваши вопросы. Что у вас за проблемы, насколько она серьезна и что вам с ней делать. Желаю вам крепкого сна и хорошего здоровья.